у меня еще простуда. У меня, во-первых, горло, и, во-вторых, кашель. Состояние мое более или менее нормальное, если говорить про мою болезнь, простуду так называемую. Хотя я понимаю, что это не простуда, это обычная чистка организма. Был такой стресс, что я зашла в ходьбу, а для организма это, конечно, Какое-то стресс. Переформатирование мозга, организма, поэтому организм начал активно очищаться. Так возникла моя сегодня у простуда. меня кашель открылся. Он не сильный, он только у меня утром,